Всем привет на канале Ламия, меня зовут Татьяна. Кто впервые зашел на мой канал, добро пожаловать. Сегодня у нас общий прогноз, посмотрим, что стучится к вам в жизнь, что уже идет к вам. Настраивайтесь на себя, подумайте сейчас о важном. Также, девчат, кому я не отписала в личных сообщениях, кто писал мне свой запрос на личную консультацию или энергетическую чистку, возможно, я кого-то упустила, потому что сейчас очень много запросов от вас я получаю и стараюсь быстро очень всем ответить. Может быть такое, что я открыла и что-то меня отвлекло от вашего сообщения или где-то сообщение затерялось, поэтому продублируйте, пожалуйста, если вы не получили от меня ответ. Итак, давайте посмотрим сейчас, что нам чашечка расскажет. Такая очень светлая чашка, да, какие-то новые изменения, новый виток жизни у вас идет. Может быть, вы как-то по-особенному будете себя ощущать, или же как будто бы вы что-то отпустите. Вот такое состояние от вас идет. Вот новые дороги у вас открываются, неожиданные, светлые очень сильно, да, то, что какая-то удачная дорога идет, это может быть поездка, это может быть вообще какой-то вариант, путь, да, который вы выберете. Если вы не собираетесь прям физическую дорогу ехать, то это может быть какой-то путь, которому вы будете следовать. Ну, что я вам тут хочу сказать, что к вам летят действительно новости уже на пороге у вас, и кто-то, может быть, уже даже во время этого расклада получить эти новости. Это новости от человека, с которым вы сейчас на расстоянии находитесь, новости касательно изменений, ну, или ваших отношений между ним, или вашей судьбе в целом. Вот как мне чашечка показала, да, что у вас что-то прям меняется такое, в целом меняется. У кого-то это могут быть новости, которые касаются вашей рабочей сферы, а у кого-то конкретно от человека, с которым вас связывают чувства. Прогноз у нас общий, поэтому тут может быть двоякое значение, да? Эти новости, которые вы давно ждали, и вы даже зависли уже в ожидании этих новостей, может, вы о них как-то раньше знали, и вот это ожидание у вас растянулось, потому что тут вы как-то, ну, знаете, дорога протянутая, как будто бы зажеванная, да, в этом ожидании, что вы уже и крест, может быть, поставили, и не верите. Но если, например, это касательно рабочей сферы, то здесь может быть то, что была какая-то приостановка, не было движения, не было роста, вы выгорали постоянно, да, были как белка в колесе, не было поступлений денежных, да, в том количестве, которое вас устроило бы. И здесь новости пойдут о том, что что-то сдвинется с мертвой точки, о движении, о том, что те действия, которые вы сделали ранее, а я вижу, что вы тут очень много проделали, вы тут уже старались и так, и сяк, и в разные стороны, крутились как могли. И, видимо, вы вот точечно сделали какие-то правильные действия, и сейчас пойдет у вас движение. Да, вот эти действия дадут уже свой результат. А тут кто-то, да, такая идет энергия, что, может быть, вы уже и отчаялись, крест поставили, да, подумали, что уже ничего не получится, но нет. Вы все получаете, и даже больше, чем вы думали. Но тут, знаете, как не все сразу. Вам высшие силы говорят, все-таки нужно будет приложить какие-то усилия, потому что, видите, как чашечка у нас рисует, такая светлая, да, то есть идет процесс обновления сейчас у вас какой-то, или в ресурсах, или вообще мне показано вашей энергии. Может, вы чистку сделали, такое тоже может быть, что энергия раньше у вас закручивалась, например, по одной стороне, и как-то события шли не туда, куда вам надо, а после чистки у вас энергия выравнивается, и этот процесс нужно переждать. Это как процесс восстановления, период восстановления, да, то есть это такая маленькая энергетическая операция была. И сейчас у вас каких-то, как знаете, неожиданных поступлений или действий или событий нету, но они там впереди, в процессе. Вот чашечка нам рисует вот тут, что скоро все будет, только нужно набраться терпения. Вот подождать, не торопиться, не спешить. Вот тут у меня прям 2-0, может быть, это к 20 числу.
случиться, да, то есть с одной стороны ждать не так много осталось, вы уже вот-вот на пороге к этим изменениям. Но у кого-то это все-таки может проиграться и новости от мужчины, с которым вас связывают чувства, которые какое-то время мог не давать о себе знать, как-то пропал. Может быть, вы были в каких-то обоюдных обидах друг на друга, или ваши отношения свелись просто на нет. Здесь он вам скажет те слова, которые вы давно ждали. То, что он не может вас забыть, отпустить, и то, что у него есть чувства к вам, да, признается в своих чувствах, он признается в том, что вы ему не безразличны. И вот это признание, эти слова принесут вам такую гармонию, спокойствие, и вы отпустите эмоциональную тяжесть, потому что вы были в себе сильно разочарованы, что у вас что-то не получилось, да, построить с этим мужчиной, что это вы не такая, или, ну, в общем, как-то вы на себя это все взяли и искали причины и вину в себе. Ну и было какое-то недопонимание, отсюда очень много злости, и вот вы как будто бы сбрасываете этот камень со своего сердца. И смотрите, у многих проиграется так, что вот пара прорисовалась, что вы обретете пару, да, что вы все-таки дадите шанс этому мужчине. Но тоже у меня вот тут, я не знаю, вам видно или нет, 2 и нолик, да, после 20 числа вот эти изменения идут. Так, еще руна у нас Солу проигралась, или как номер, да. Солу это что? Это как молния, да, или как лучик света, что-то прояснится в ближайшее время. Это может быть резкое прояснение, это может быть вообще ваш инсайт, что-то вот дойдет, да, может вы какие-то свои страхи прорабатывали или ситуации сложные, вот то, что не двигалось, вот тут вы как будто бы увидите это прояснение. И еще и 7 прорисовалась, ну, может быть 7 дней, неделю, да, в течение недели у вас, может быть, вот этот процесс будет происходить. По финансам, по ресурсам, как я уже сказала, да, вы ждете какие-то новости, но у вас тут монетка цельная прорисовалась. Единственное, что на блюдечке пока ничего не рисуется, то есть каких-то неожиданностей, да, как у нас чашка бывает, рисует сразу ресурс, который к вам летит, и многие из вас даже отписываются, что или в день просмотра видео получают ресурс, да, финансы, или же там через день, а тут чашечка не рисует этого, ну, значит, какие-то вот как будто бы последние задержки вам идут, вот что-то у вас сдвинется с мертвой точки. Так, ну пути у вас светлые рисуются, это хорошо. Вообще чашечка очень светлая такая, да, позитивная. Это как, смотрите, солнышко, центр, да, солнце, и от него лучики. Ну, будьте аккуратны, кстати, под солнышком, если вы едете отдыхать или много можете находиться под открытым солнцем, да, чтобы не получить ожог. Но в принципе солнце это какое-то что-то приятное, какое-то событие приятное, праздник, настроение хорошее, вы будете светить как солнышко. Вот такая у нас чашечка. Благодарю вас за просмотр и встречаемся с вами уже на личных консультациях и в следующих видеопрогнозах. Пока-пока!